Математический сайт matlaev.com. Прежде чем сейчас начну рассказывать, я хочу отметить, что у нас с доступом к сайту на данный момент есть проблема, потому что хостинговая компания Mahost, на которой мы расположены, сейчас выключена. Дата-центры, поэтому мы не имеем доступа к файлам. Но в течение нескольких дней проблема будет решена. Итак, значит, математический портал matlaev.com. Изначально сайт сделали с Романом Алексеевичем, моим другом, просто по интересам к математике. Но позже мы стали понимать, что сайт развивается и уже получает развитие как образовательное. Сайт имеет все основные разделы для того, чтобы решать ряд задач. И со временем у нас сложилась концепция, что мы через этот сайт будем пропагандировать некий математический подход к жизненным задачам. Это могут быть со временем развитые системы онлайн-консультации по математике, система онлайн-консультации, дистанционное обучение, которые могут быть ориентированы как на преподавателей, на студентов и в том числе на производство, бизнес. Следующая задача – это оказание помощи школьникам, студентам, аспирантам в решении математических вопросов. На сайте в данный момент сейчас подготовлены достаточно обширные материалы, учебные материалы, статьи и форум. Технически все подготовлено для того, чтобы люди могли приходить и максимально комфортным образом задавать вопросы и получать ответы. Плюс ко всему, они еще могут пользоваться сервисами онлайн, автоматически, с помощью которых можно получать точные ответы по математике. Например, систему Вольфрам Альфа, которая открылась меньше года назад, интеллектуальная система поиска информации, которая выдает вычисляемый ответ математический и разные другие. И плюс ко всему мы еще планируем участвовать в образовательных программах. Одна из ближайших наших задач летом будет форум Селидиа, и мы там планируем участвовать, представлять свой проект уже на большом уровне, высоком, следующий слайд. Значит, состав сайта. В целом, принципиально сайт устроен очень просто. В нем есть форум, система для коммуникации. Система для того, чтобы пользователи могли обмениваться данными, задавать вопросы, отвечать. Плюс ко всему, форум у нас устроен как своеобразный интернет-учебник. В начале каждой темы расположена статья, которая освещает определенную тему. И потом дальше уже идет обсуждение. Форум структурирован строго по всей структуре математики. Создавать новую тему запрещено. Поэтому это такой устоявшийся, структурированный электронный учебник по математике, где освещены все разделы от элементарной математики до высшей. Плюс ко всему еще изучаются вопросы математических сервисов в интернете, экзаменов, ЕГЭ. Все эти вопросы изучаются. Плюс ко всему учебник постоянно дополняется, потому что пользователи пишут, задают вопросы, там возникают ответы, и он получается очень актуальным. Справочный раздел нашего сайта представляет собой статьи, которые пишут участники проекта, романы, преподаватели, института Мидхотеп преимущественно. Плюс ко всему у нас есть еще система учебников электронных. До недавнего времени мы планировали размещать там только учебники сторонних авторов, но из-за проблем с авторскими правами, которые могут возникнуть, мы решили изменить концепцию и теперь договариваемся с институтом Мидхотеп о том, что там будут размещаться методические образовательные материалы с разрешением института. Надо подготовлены, подписаны все документы, и поэтому этим материалом можно пользоваться. Система онлайн-сервисов Вольфрам Альфа, Буджи Матlaev и система онлайн-редактора формул. Все это в ходе презентации покажем, максимально оптимизирует работу. Ну, статьи и новости. Следующий слайд. Вопрос такой, это кто разрабатывал?
Вот. И, значит, ну, участник. Ну, кому это принадлежит? Вы не сказали, какой институт? Медхотель. Медхотель. А? Московский институт тонкохимических технологий имени Ломоносова. Это известно. Почему? Потому что там Биллер. Удивительный человек, который... Важно только отметить, что сам сайт не принадлежит Медхотель. Да, сам сайт Медхотель. Мы имеем последовательное отношение к нему. Да. У нас есть еще один проект, который развивается параллельно с сайтом АТС. Сайт кафедры высшей прикладной математики. Он находится на поддомене АТС, и все материалы этого сайта принадлежат уже Медхотель. Ну, как бы проект идет в нашей стране, то есть мы развиваемся, будем обрастать еще множество маленьких сайтов, еще преобразовательных. И, собственно, вот так выглядит главная страница сайта, если пользователь не авторизован. Слева блок новостей. Здесь публикуются ссылки на последние новости, которые идут в мире математики, на нашем сайте, новые материалы, видео, все это вот сюда отражается. Статьи МТС. Скриншот сделан довольно давно, поэтому здесь всего 2 статьи. На сегодняшний день там уже порядка 15 статей, очень хорошо написанных на хорошем профессиональном уровне. Справа блок Google МТС. Это блок, который нам представлен от компании Google, и он интегрирован с нашим сайтом. У него есть функция поиска как по всемирной сети, так и по нашему сайту. Результаты высвечиваются внутри нашего сайта. Он настроен таким образом, что он выдает ссылки на проверенные ресурсы, которые мы ввели в ограничения. То есть там поиск осуществляется в интернете только по профильным математическим ресурсам, которые находятся на высоких позициях поиска и которые содержат очень качественные материалы. Раздел «Контакты» для связи с администрацией и участниками проекта, и раздел «Конкурсы». МТС. Здесь размещаются задачи, которые пользователи решают, присылают нам свои решения, и на основе присланных решений мы уже определяем призы. Вот. На сегодняшний день уже было завершено 2 конкурса, и в каждом из конкурсов победил 1 человек, и мы его назначили уже модератором на нашем сайте, на форуме. Вот. Он теперь является полноценным участником нашего сайта проекта. Следующий. Пользователь авторизовался, и вот теперь вместе центрального модуля его фотография и некоторая информация с форума. Дальше. Мы не пожалели времени и сил для того, чтобы максимально разработать максимально подробную навигацию по сайту. То есть, когда пользователь заходит на главную страницу, в принципе, он уже отсюда может попасть практически в любой раздел сайта. Вот в данный момент вот представлен форум. Есть основные разделы форума, подразделы и вот подразделы. То есть все это сразу можно без лишних движений переходить на форум. Следующий. Здесь представлен раздел справочных материалов. Как я уже говорил, до недавнего времени там располагались книги авторов, крупных математиков, которые когда-то еще в советское время выпускались, выпускаются сейчас, и их есть электронная версия в формате PDF или Déjà-vu в интернете. Копии размещены там. Но сейчас мы уже от этого отходим и размещаем в основном материалы, которые разрешены нашим институтом и другими институтами. В частности, мы сейчас договариваемся с Институтом прикладной математики КИО-ЛИША. Они тоже на свои материалы будут представлять для публикации. Следующий. Ну, собственно, так выглядит один из разделов. Если мы щелкнем на энциклопедии и справочники в меню справа, то выпадает ссылок и следующий слайд. В общем, сайт построен таким образом, что если браузер пользователя поддерживает функциональность, то учебник открывается прямо внутри. Если нет, то ссылка сразу предлагает ему скачать учебник. Значит, на сайте точно так же находятся видеоматериалы, которые мы разбили на 3 основные группы. Это художественные материалы, математические, чтобы пользователи относились к математике более творчески. Математика — это не только логика, не только структура, но еще и творчество определенное. Самый большой раздел обучающего видео, и еще ниже там раздел документального видео по математике. Следующий.
Вот, собственно, вот так выглядит окна